У місті Шостка співробітники Державної служби охорони затримали 30-річного чоловіка, що намагався пограбувати аптечний кіоск вночі. Даний чоловік вже не перший раз попадає в поле зору міліції за подібні дії. На даний час його доставлені до міліції, проводяться слідчі дії. Після шість часов утра мені дзвонили з охорони, невідувази охорона, і сказали, що наш валют зробив нас на земалізації. бригада задержали ну расскажите нам пожалуйста что вы хотели там взять то есть вы хотите сказать что вы никуда не лазили конечно как его уже все утром было ехать Вот этот лист обшивки, который уже преступник снял и бросил на батарею, снял, бросил, это вот там вот наверху все это было прилетано. можно его, да? Вот, вот там да. все прибито, забито. Сейчас Вовремя приехали, вовремя его задержали, потому что у нас здесь находятся очень большие материальные ценности, у нас очень много здесь очень дорогих медикаментов. И если бы это было ограблено, то платить, наверное, пришлось все-таки нам. Вот. Спасибо им, конечно, большое за быстроту, за... Ну, я, я ребятам очень благодарна.